Ситуация с размывом берега в районе переулка Маячный не нова. Уже в течение нескольких лет море ведет планомерное наступление, угрожая разрушить и дорогу, и ближайшие частные дома. Вот уже на протяжении двух лет здесь обещали укрепления. Мы видим, что, к чему это все привело. Вот уже фактически на сегодня это мы спасаем ситуацию для того, чтобы не, не смыло один из участков. Один из домов в море, и чтобы не, а, стихия не подобралась, не, не болела дорогу. Объективности ради следует отметить, что работы по берегоукреплению тут проводились. Вот только эффективность использования бюджетных средств оказалась практически нулевой. Как следствие, спасать ситуацию приходится за счет депутата и частных предприятий. Было выделено порядка 250 тысяч. К сожалению, мы видим, что это были средства израсходованы либо слишком завышенная стоимость этого временного переукрепления, либо использованы были не целевым образом. Потому что то, что сейчас мы сделали за счет моих собственных ресурсов и предприятия, Павел Бердянский жатки запросили компанию Транском. То есть это всего лишь работа людей, и уже будет достаточно для того, чтобы укрепить берег хотя бы хотя бы на год. Но в кратчайшие сроки нужно поднимать вопрос на сессиях городского совета о выделении в срочном порядке средств на управление капитального строительства. Конечно же, укрепление берега на этом участке требует капитальных вложений, но все, чего добились жители от предыдущей городской власти, это создание проекта. Проект есть, а вост поныне там был. Ничего не делалось, также заливала. Я вот живу рядом. Вот это полный двор воды по дороге, по маячному. Волны, люди на лодках греблись. Поэтому хотя бы временно надо делать. Благодаря вот наконец-таки пришли люди, моментально делают. Моментально делают. Пять лет, пока я командовал, остановок не было. Люди пришли, поставили автобусные остановки. Дожди идут, люди стоят, не могут. Мелочь. Копейки стоят, а все есть. Правильно? Поэтому меньше говорить, больше делать надо. Сразу же, став депутатом, Николай Рудницкий занялся выполнением и еще одного наказа избирателей. Восстановление освещения улиц. Сейчас в микрорайоне активно работает коммунальное предприятие Горсвет. Я обратился к Василию Николаевичу Федосову, директору Горсвета. Скажу, скажу откровенно, был приятно поражен о том, что он действительно отозвался очень быстро. Положительно, на мою просьбу, в течение месяца будет произведена полная замена осветительных приборов по улице Приморской. А также будет полностью освещена улица Подгорная. Как видим, проблема законодательного отсутствия депутатов-мажоритарщиков раздута искусственно. Того, кто шел во власть, чтобы решать проблемы горожан, это обстоятельство совершенно не смущает. Все дело заключается лишь в степени ответственности депутата перед избирателями.